Я ужасно люблю помогать людям, особенно незнакомым, и особенно, когда мне это ничего не стоит. Может быть, это моя врожденная инженерная тяга к высокому КПД, трудно сказать. Как-то на днях я подошел к пешеходному переходу, зеленый уже домигивал, и я решил подождать следующего. И в этот момент на мою сторону тротуара еле успела перейти маленькая старушка с палочкой. Я еще подумал, что идет она со скоростью тени от дерева. Ну, смотри, все-таки успела. Потом присмотрелся и понял, что нифига она не успела. Это была просто неудачная попытка перейти на ту сторону. Через 60 секунд загорелся новый зеленый. Толпа пешеходов ринулась в путь. Ринулась и старушка. Но только в своих планах. Она медленно спустилась со скользкого тротуара на еще более скользкую зебру и начала ее щупать палкой, чтобы заранее изучить коэффициент трения белой полосы. Я сходу подхватил старушку под локоток, почти понес и сказал: «Сударыня, не извольте беспокоиться и полностью положитесь на меня». «Ой, ну что вы, идите один, со мной вы точно не успеете до конца зеленого». «Если не успеем, значит такая судьба, значит умрем вместе, а я как честный человек не брошу вас, а буду рядом до конца, и в горе, и в радости, и пока переход не разлучит нас». И, конечно, мы не успели, но убивать нас никто не стал. Убить двоих – это уже серьезный срок. Да и капот под замену. Нам даже почти не гудели. На другой стороне дороги я церемонно поклонился старушке и сказал: «Прощайте, сударыня, мне с вами было очень хорошо. Не поминайте лихом и будьте счастливы с другим». Надеюсь, настроение у нее хоть немного улучшилось. Как минимум, дорогу наконец перешла. На следующий день я увидел, как старичок из почты тащит за собой тележку с посылкой, и каждые 3 шага останавливается и дышит на окоченевшие кулачки. Это, конечно, не мое дело, но я не удержался и спросил: «Как же вы так, без перчаток на таком лютом морозе?» Прям так и спросил, из праздного сочувствия. Я ведь все равно помочь ничем бы не смог. Дед покряхтел и ответил, что только внизу в подъезде понял, что забыл рукавицы. Но не подниматься же за ними на 3-й этаж. А на улице, оказывается, -8. Я сочувственно пожал плечами, хотел уже идти дальше, но вдруг вспомнил, почему я не могу ничем помочь. Очень даже могу. И вынул из кармана строительные перчатки, в которых 3 дня назад чистил машину от снега. Да так и сунул в куртку. Я протянул деду хлопчатобумажный комок. Он долго отнекивался, не хотел брать, пока я не объяснил, что цена им 3 рубля десяток, да и то новыми. Все-таки взял, тут же надел и спросил: «Давайте я вам хоть денег за них дам». И я торговался как бог и сторговался на том, что за мои перчатки он обязуется вспомнить меня добрым словом. На том и порешили. Дальше дед катил свою посылку уже без остановок. Я специально постоял, понаблюдал. А в пятницу я вышел из лифта с кучей пакетов и автомобильной щеткой под мышкой. Меня увидел наш консьерж Павел. Высунулся из своего окошка, показал мне запечатанную бутылку коньяка и грустно сказал: «О, ты мне и нужен. Заходи ко мне, выпьем, у меня повод есть. У моей сестры сегодня день рождения, юбилей. Ровно 70 лет, понял? Годы летят уже 70, даже не верится. Она в Ленинграде живет. А я, прикинь, так ни разу в жизни в Ленинграде и не был. Все время собирался. Сестра звала. Да звала, а что толку? Чтобы съездить, деньги нужны, да и силы уже не те. Тем более с моей грыжей по вокзалам мотаться. Давай выпьем по чуть-чуть за ее здоровье. Все же дата серьезная. Понял?» И меня как будто мешком ударили, аж в висках застучало, и от неожиданности выпала с грохотом щетка. Такие везения, когда КПД помощи стремится к 100%, могут случаться только с хорошими людьми. Ну, типа меня. Я сказал: «Стоп, стоп, стоп, Паша. Подожди, не открывай бутылку, надевай куртку, шапку, бери зарядку от телефона, закрывай свою контору и выходи. Ничего больше не надо, у меня есть бутерброды и термос». И через 8 часов, 740 километров, мы уже подъезжали к дому сестры на Васильевском острове. Я дал Павлу четкие инструкции, что завтра в 18:00 заберу его от подъезда. Уж так случилось, что мне нужно было в этот день приехать в Питер. Потому как раз в
тот день из СИЗО отпускали моего институтского друга. Отпускали налегке, бизнес отжали, зато и отпускали. Хотя это уже другая история. А в субботу мы с консьержем Павлом мчались домой по заснеженной платной дороге М11. И каждый час Павел взахлеб рассказывал одну и ту же историю, только с какими-то новыми подробностями. Прикинь, там на этаже 4 звонка, и на них даже цифры стерты. Я наугад понял, нажимаю, ну была не была. Оказалось, с первого раза, прикинь, попал в 7-ю квартиру. Люба такая, понял, спрашивает, а кто там? А сама нарядная, у нее гости какие-то смеются, прикинь, открывает дверь, понял. О, Пашка, братик, ты? Я говорю, конечно я, а кто же еще? А ты думала, что я не приеду к тебе в такую дату, понял? Да? Она в слезы, прикинь. Заходи скорее, ты для меня самый лучший подарок. Туда-сюда, прикинь. И вот эту историю я прослушал, ну, наверное, раз 7. Но не перебивал. Счастливого человека перебивать нельзя. Это подло. Только на МКАДе Павел отрубился и захрапел. А всех с наступающим Новым годом. И пусть все ваши проблемы решаются еще до знакомства с вами.